привет, ребята, меня зовут Саша Тихонова, и это влог о том, как мы с классом поехали на экскурсию. В этом видео мы посетим фабрику мороженого, фабрику пиццы и Ногинский музей. Ну что, приятного просмотра! Я уже вышла, я сейчас пойду с Ариной. Ребята, у этого человека завтра день рождения. Правда, я не верю. Стал мне снимать блогерка, блин. Идем быстро. Идем быстро. Всем привет, это для Сашиного влога. Всем привет! Саша Тихонова, завтра день рождения. Да. Я ей подарю шарики. Каждый шаг снимать. Достала. Блогеры, они такие блогеры. Такая погода хорошая. Мне кажется, я звезда этого влога. Добрый день, друзья. Сегодня мы делаем обзор на... Мы часто проезжаем мимо какого-то завода. А мы везем... A few moments later. Продолжаем наш дом. Арина, как у вас дела вообще? Олеся в воскресенье в школе, это нормально? Как у вас дела? А у меня завтра день рождения. Я знаю, я все считаю. Кажется, приехали. Я Даню. И выходим. А мы тут? Сейчас, короче, пойдем на мороженое. Знаете, что будет тут в коробке мороженого? Мы про Ясика, мы пока просто сидим. Нас в рабство сдают. А, я помню, да, я вспомнила. Ничок моим друзьям. Моей мамы лучше. Вообще, это камера? Далее. Приятно познакомиться. Так, друзья, скажите, пожалуйста, а вы не она как обычно везде опаздывает? Help me so. Тут, короче, нельзя снимать, но мы только что были в камере, там, где минус 40. Нам дали вот эти вот штуки, но они не похожи на то, что мы едим дома просто. Надеюсь, напиться будет интересней. Пришли в то же самое место, и нам дали вот такой мобиль. Я обожаю быстрее. Вкусно и точка. Реклама вкусвилл. Очень крутые, качественные продукты. Советую. Тебя заблокируют. Кто-то на тебя киндер рекламировал, а ты теперь вкусвилл. Тебе скоро Саша авторские права заблокируют. Вкусно и точку. Совершенно верно. А минус 36 градусов. Вкусно? Хорошо. Ответьте мне тогда еще на эти вопросы. Вкусно. Смотрите, пожалуйста, происходит ускоренный процесс испарения сухого льда за счет горячей водички. Сейчас самое настоящее укрытие газовой лужи. Мы с вами немножечко освежимся. Девчонки. Отлично. Обратите, пожалуйста, внимание. У нас появляется цель. Теперь закрываем нашу пробу. Ну что, друзья, готовы? Да. Давайте считать. Раз.
Сейчас, короче, едем в пиццу. Тут у нас просто кафешечка. Смотри, что я взяла с собой, мои хорошие. Это картошечка фри, наггетсы и вот такая вот водичка. Еще у меня пицца там где-то. Я пока что сок пью. Я сняла кофточку. Мы приехали на фабрику пиццы, мы будем готовить пиццу и есть ее. You've done stand still, falling away from me when it takes so long. Fire's out, what do you Я любила одиночество, Соня! want to be? Now I'm holding on. Myself was never enough for me. Или возле скалы. Be so strong. Мы сейчас будем делать пиццу. Но я больше люблю ее есть. Тоже люблю есть. I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. We did everything right. Поставь, ничего не видно. Так эстетично. Now I'm on the outside. I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the outside. Now I'm on the outside. I'll show you what it feels. Короче, нам принесли томатную пасту. Что у нас получается, короче, у Сони просто самое красивое. Соня! Смотрите, что у меня получается. Такой кулебяка. Love was new. How are we still breathing? Сейчас я буду показывать фокус Саши. Я надеюсь, меня не забанят за авторские права. It's never for us to choose or be the strength to lose. I'm holding on, I'm holding on. Myself was never enough for me. Gotta be so strong. There's a power in what you do. Now every other day I'm watching you. I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the Нам принесли колбаску. outside. I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. We did everything right. Now I'm on the outside. Люди отзываются, что Вероника, я люблю свою лучшую подругу от пути. Now I'm on the outside. Покажи свою красивую пиццу. Странная пицца, что Саша!
Короче, немножко потанцевали, немножко ветер подул. Толпа людей косо смотрела на нас. Да. Мне тоже маленький. Пытаемся разобраться, где чья пицца, и мне кажется, у меня еще хуже, чем у Арины получилось. Вот так что не надо. Да, короче, ой, это так красиво, солнышко светит. Соня, что делаешь? Посмотрите на мою пиццу. Что? Ребят, какой получилось? Веры. Мы сейчас будем нести вот это. Давай. Всем привет, подписчики. А что вы делаете? Мы держим пиццу. Мы крадем пиццу. Все, ребят, мы, короче, едем в музей. Кривеческий. Мы пришли куда-то. Кривеческий я была. Мы сейчас пойдем, походу, вот это в музей. Мы бежим занимать подушечки. Владимирском тракте появляется радио. Короче, мы очень хотим Бургер Кинг, потому что у нас осталось время. Вот, и мы надеемся, что нас отпустят Бургер Кинг. 248 метров. Вкусная точка! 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 Эстетика. Знаешь, что ангелы не спят? Они смотрят на тебя! Они смотрят на тебя! На тебя! I am a queen guy, you wanna in a queen guy. Холодный, как Россия, красивый холостой. Тебя все звали с ними, а огонек не гасит, как за каменной стеной. Ты нас опять полный бабочек живот. You know, you went dry. You're beautiful like diamonds. Ребят, мы просто все мокрые, потные, потому что в автобусе очень душно, жарко. Вкусная точка. Вкусная точка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Какой канал? Наверное, тихо давай. Подписывайтесь на канал. Это то, что нам дали на фабрике пиццы и мороженого. И я хочу распаковать это все. Начну я с пиццы, потому что я ее уже открывала. Вот такая вот пицца у меня получилась. Самое интересное — это мороженое.
Я надеюсь, оно не растаяло, так как туда положили сухой лед. Чик-чик. Ребятки. Так вот, ребята, тут 10 мороженых разных вкусов, и мне очень интересно их попробовать. Смотрите, это и есть тот самый сухой лед. Мне его страшно трогать, потому что я сейчас подержала немножко в руках и прямо обожглась. Я еще никогда не держала в руках сухой лед. Ребята, у меня появилось некое желание поэкспериментировать. Так, ребят, начнем наш эксперимент. Берем весь этот лед и пересыпаем в миску. И уже мы видим пар. Просто пар. Берем чайник с теплой водой и наливаем сюда, и я надеюсь, ничего не взорвется. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. Usually I put something on TV, so we never think about you and me. But today I see our reflections clearly in Hollywood, laying on the screen. You